Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, dziś jest Dzień Flagi Polskiej i Dzień Polonii, Dzień Polaków za granicą. Z tego powodu składam dla wszystkich gratulacje. Jesteśmy tutaj, w dzisiejszej Rosji, i jesteśmy Polakami. Jesteśmy razem ze całym światem i świętujemy, obchodzimy to święto razem i odczuwamy współ, taki całoświatowy współ Polaków w całym świecie. Dziś jest nasze święto i właśnie to powtarzam w języku rosyjskim. Drodzy друзья, сегодня праздник, день польского флага и день полонии поляков за границей. Во всем мире поляки празднуют этот знаменательный день, и мы чувствуем, что мы все вместе, поляки всего мира, в этот день едины. Тутай, в Саратове, нас, поляков, не так вели, как хотели бы мы. Але разом с целым światом нас есть понад 40 миллионов. Венцы. А может быть, понад 50. Никто докладно не ве, але то барзо вели. Здесь в Саратове нас, поляков, не так много, но в целом мире нас больше 40 миллионов, а может быть больше 50. То есть барзо файни, бо поляк потрафи. И мы тутай, поляцы в России, теж потрафим и вшистко зробить, абы Польска нигды не сгинела. Так, никуда не выкладывай.